Северный ветер возникал, когда не ждали, когда тучи, сгрудившись, наступали, и деревьев раскидистых тени свой хоровод водили. В торопях закрывали ставни, костер тушили, накрывали розы, что только что посадили, спрятаться сами как можно скорее спешили. Северный ветер всегда с собой приносил воспоминания, в памяти сон будил. Скрытое обличал, то, чего не вернешь, при полном полуденном штиле уже и не вспомнишь. Он побуждал остаться наедине с собой, неторопливый ход стрелок настенных часов не замечать. Молча смотреть, как горит огонь и тлеют угли, не упрекая молчать. Остаться один на один без гнетущего чувства вины о том, что ты замер, что можешь решиться позволить себе не звучать. Ветер всегда был вовремя, чтобы люди учились с собой быть прозрачно честны, учились к себе возвращаться, себя замечать.